Представители знака зодиака Дева. Девы мои дорогие, здравствуйте. Таро расклад. Ваше ближайшее будущее. События ближайших дней. Таро на неделю. Со 2 по 8 сентября. Давайте узнаем, что подскажут карты. У нас сегодня две колоды. Таро поддержки патронажа ангелов и оракул ангела. И мы на этом оракуле достанем в самом конце карту. Точнее, откроем ее в самом конце. И посмотрим, какой в целом совет даст нам колода или как оценивают эта колода те события, которые у вас могут происходить на этой неделе, в принципе, вот как бы суммировано. Конечно, будем при этом реалистами, любой расклад не расскажет о деталях вашей жизни или о том, что вы чувствуете. Все же мы все разные. Но я надеюсь, чем-то наш расклад вам будет полезен, или мы с вами, мои дорогие девы, просто проведем приятное время. Итак, что же для вас важно знать? И первая карта. Я же вас хочу пригласить на свой сайт или посмотреть разные видео. Есть и тематические, есть и видео на 2025 год, на сентябрь, самые тоже разные. А на сайте планетарные гороскопы. Я оставлю ссылки и как к плейлистам, так и к статьям своего сайта в описании под видео, в инфобоксе. Переходите, выбирайте, что вам интересно, читайте. Жизнь не бывает полностью предсказуема. Никогда не знаешь, откуда приходит подсказка. Итак, идем вперед. Что же будет важным, что важно знать, или придется учитывать, и такое тоже может быть для вашего знака зодиака. Чего не избежать или неожиданности? Чему сейчас не время? Что вам может помешать? Что же вас будет радовать и помогать? Что скрыто? Может быть, и вы чего-то не замечаете, или кто-то скрывает. И по основным сферам жизни. Дела, работа, бизнес. Здесь и учеба, и документы, все то, что беспристрастно и без эмоций. Энергия денег и личная жизнь. И если мы с вами говорили об оракуле, какой совет колода нам даст Дорин Верча? Подытожим, откроем в конце. Что ж, давайте узнаем, что же будет важно знать. Вот какая-то ерунда, какая-то мелочь, белиберда, абракадабра, назовите как угодно, пустяк одним словом. Причем может быть и запутанный. Но вы можете или могли в какой-то предыдущий период слишком эмоционально воспринимать то, на что не нужно было обращать внимание. То, что не имеет глобального значения для вас. Но вот эмоционально оно может отчасти, ну, словно разрушать, правда? Девушка наша, вот посмотрите, подумаешь, 3 кубка с молоком разлились. Когда смотришь со стороны на ситуацию, мы ведь понимаем, что, ну, стоило ли плакать, стоило ли переживать. Вот еще пакет с молоком стоит. И, пожалуйста, 2 чистых кубка, возможно, полных, или ты их можешь наполнить. Но вот, ох, произошло. Или, знаете, это как чувство вины какое-то внутреннее. Потому что вы какую-то оплошность, может быть, мелкую создали. Так вы себя не корите, не мучайте себя, мои дорогие девы. Человек, мы не идеальны, мы так устроены, природа человеческая такова. И даже если мы ошиблись, ну и что, еще 150 раз ошибемся. Это нужно принять эту ошибку, сказать, ну да, где-то там неправ, сглупил, или что-то я сделала не так, понимаю, или зря на кого-то надеялась, ну так вот тоже может быть. Ну, принять какую-то реальность и идти дальше. Не должно быть какого-то стопора из-за какого-то пустяка. Вот о чем говорит, что важно знать. И самое главное, первое, наверное, действие по этой карте — открыть глаза. Девушка закрыла глаза, и она словно боится увидеть эту картину. И ангел, который на заднем плане карты прорисован, он словно успокаивает ее. Вот примите во внимание. Это может быть не на этой неделе, а как раз в какой-то предыдущий период. Вот есть какая-то досада. И в неожиданностях, сами по себе у вас неожиданности. Тут надо держать
Глаза открытыми, колесо фортуны, вот так оно выглядит. И конкретно эта карта называется фортуна, удача, прогресс и перемены. Вот у вас в неожиданностях фортуна, удача, прогресс и перемены, мои дорогие девы. Ну, как тут закроешь глаза? Что-то очень доброе, хорошее. И у каждого в своей сфере жизни. Правда, словно как колесо истории может разворачиваться, или вы можете столкнуться с рядом событий, обстоятельств, но вы к этому можете быть, кстати, и не готовы. Или это вы можете вот так, словно хочется глаза закрыть, не видеть, не слышать и вернуться словно в прошлое, в какое-то состояние стабильности. А нам говорят, нет, тебе отсюда только вперед. Ты просто пока не видишь всех своих возможностей. Но к вам, знаете, как удача на порог приходит. Давайте посмотрим, чему сейчас не время. Ну вот, где-то и не время. Не время резких ответов, не время резких заявлений, не время выносить вердикты. Ну, где-то не время быть холодным, отстраненным, жестким, выяснять отношения или доказывать свою правоту. Этому всему не время. Наверное, идти по ситуации, вот как выпадает вам колесо фортуны, и держать глаза открытыми. По сути дела, так. Какой-то выбор вы будете делать, но, может быть, не на этой неделе. Потому что нам говорят, ты еще пока не видишь, как в дальнейшем разовьются события, какая-то ситуация, она не завершилась, или что-то продолжится. И вот когда, да, как будто пространство Вселенной, какое-то обстоятельство или ситуацию, опять же, раскрыть перед тобой полностью, чтобы у тебя какая-то была более точная картина. И после этого ты этот выбор сделаешь. Поэтому не торопитесь, повторяюсь, выносить какой-то вердикт или делать какой-то очень резкий выбор. Или уходить, хлопнув дверью. Или какую-то конфронтацию. Даже если вам человек, ну, совсем неприятен, лучше себя где-то так сдержать, а потом себе за это сказать спасибо. Потому что, опять же, в жизни действительно так бывает. С теми, с кем мы не хотим встречаться, нас как нарочно сталкивает судьба. Поэтому одно дело, когда нам приходится с ними потом общаться, с такими персонажами, но у нас нет с ними какого-то противостояния такого жесткого. Когда нам легче сказать «привет» просто-напросто, согласитесь, тогда и разговор, он как-то, ну, более гладкий получается. А когда же мы где-то так насупились, и мы уже с какой-то тяжестью внутренней подходим к самому простому какому-то вопросу или к разговору, нам это все сделать значительно сложнее. Вот где-то об этом нам говорит карта. Потому что есть, видимо, либо человек, либо ситуация, мои дорогие девы, которая, но она еще продолжится. И еще пока не конец. Давайте посмотрим. Что же вам помогает? Ну вот дайте завершиться всему тому, что уже само подходит к итогу. Тройка жезлов или тройка огня. Это карта будущего. Это карта объективного мнения, суждений. Это карта расширения горизонтов, как и кругозора. Это карта, по сути, тот и есть порог, который мы переступаем между прошлым и будущим. Новые возможности. У кого-то могут быть поездки, у кого-то новый вид деятельности, новые варианты сотрудничества. Но какая-то прежняя история, она словно завершается. Мы уже поворачиваемся фактически спиной, вот что помогает, к прошлому. Но, может быть, какие-то есть нюансы, тонкости, мы можем даже замереть или притормозить сами, потому что мы как проверку осуществляем, все ли мы взяли ценное из прошлого с собой в будущее. Все ли у нас готово к какому-то волшебному путешествию. И здесь может быть само по себе путешествие или какой-то переезд, или у кого-то это может быть буквально ваша работа, которая связана с командировками. Или может быть еще по этой карте, кстати, у нас всегда по тройке жезлов идет пространство. У кого-то работа, связанная с интернетом. Какие-то новые грани сотрудничества, новые возможности у вас на пороге. Но не торопитесь, вы уже переступаете, повторюсь, ну, какой-то момент перехода словно на этой неделе. И для вас проверять, все ли вы взяли с собой в будущее. Или закрыть какие-то вопросы,
чтобы вас это самое прошлое не тянуло назад или в последующее время не напоминало о себе. Давайте посмотрим, что скрыто. И еще одна тройка. И тройка мечей или тройка воздуха. Это состояние отнюдь не то, которое происходит на этой неделе. А ведь и правда, это какая-то, может быть, грустная история, или было какое-то разочарование, предательство. Всегда по тройке мечей идет наше, может быть, в чем-то утрата, потеря. И вот в этой колоде карт конкретно потеря. И глубокая грусть, тоска, переживание. Но еще и в этой карте нам конкретно называется выздоровление. И я часто говорю по тройке мечей, что эта ситуация не новая. Это то, что было в прошлом. Это тот опыт, именно как вариант опыта, без эмоций. Какую-то ситуацию вы должны были пройти, потому что, может быть, мои дорогие девы, на последующий период жизни вы можете столкнуться тоже с некоторыми сложностями. И вам покажется вот тот пережитый опыт, который вы уже безэмоционально воспринимаете, может быть, каким-то даже пустяком, потому что вы сумеете очень четко что-то либо просчитать, либо предугадать, либо предусмотреть, может быть, все вместе, но вам конкретно прошлый какой-то минусовый опыт будет помогать в будущем. И вы не можете его как будто сказать себе: нет, этого ничего не было. Здесь мы делаем выводы и идем дальше. Мы не закрываемся от мира, отнюдь. Но и то, что нас когда-то ставило в тупик, мы тоже не должны забыть, чтобы больше себя не ввергать в какие-то разочарования. Вот буквально так. Выздоровление вы можете не видеть, что какая-то ситуация у вас уже заканчивается. И даже если вы хотите что-то ускорить, не ускоряйте, ведь по тройке жезлов мы не торопимся, мы ведь проверяем, я уже сказала. И тут все, дайте закончиться всему, как будто в свой срок. Дела, работа, бизнес, документы. Шестерка воды или шестерка кубков. Да, где-то эта карта может быть как и ностальгия, и в этой колоде это конкретно прописано, но это еще и карта новых достижений. Сама по себе 6, любая 6, это какие-то приятности. И по шестерке воды это проходят те люди, может быть, это один человек, которому мы можем доверять. Вообще могут о себе напомнить какие-то, мы смотрим на работу, и это могут быть предложения из тех прежних организаций, где вы трудились. И вы будете думать, а стоит мне туда возвращаться или нет. Думать это ваше, конечно, решать дело, что вы решите. Но я бы сказала, на этой неделе точно не отказывайтесь, потому что вы еще пока не видите, как в дальнейшем разовьются события. Или пусть это будет касаться отношений. Вот будьте более лояльны, будьте более дипломатами на этой неделе. Но и сами себя не загоняйте. Но и где-то эта резкость может помешать, потому что на кону в неожиданностях колесо фортуны. Не мешайте фортуне, мои дорогие девы. Можно и так сказать. Может быть, какая-то история из прошлого возвращается. Или это словно незаконченные отношения. Я могу допустить, у кого-то, к примеру, была семья, но утрачено взаимопонимание, и уже семья, она осталась, по сути дела, де юре. И могут быть и разводы, хотя ни одна карта об этом не говорит, но тем не менее есть у вас туз мечей, может быть, и хочется уйти, хлопнув дверью, но пока еще не время. Есть те позиции, которые вам предстоит, может быть, проговорить, решить, оформить на бумаге или договориться. Есть, одним словом, связь с прошлым на дела, на документы, на работу, на бизнес. Но и все же шестерка воды – это приятные эмоции, поэтому здесь что-то радостное у вас может быть по работе. И с учетом того, что у нас сверху колесо фортуны, может быть, даже на вашем месте работы, чем вы теперь занимаетесь, вот в вашем поприще. Там, помимо вас, происходят какие-то изменения, меняется руководство, политика, тактика вашей организации или какие-то, ну, может быть, пересмотр каких-то основных позиций, параметров.
И каким-то образом это для вас может проиграться в плюс. Но вы пока этого не видите, поэтому не спешите. По финансам выпадает у вас королева воздуха или королева мечей. И, безусловно, это карта независимости, независимого положения, компетентного человека, который умеет жить очень рационально. Но в то же время именно в этой колоде вам приглашают вас буквально блистать, быть популярными, быть где-то, ведь это статусная где-то карта, нам об этом напоминают, может быть, построить свою карьеру. Или карта говорит о том, что у вас могут какие-то вопросы по части финансов как раз и решиться для вас со знаком плюс. Или вы получаете какие-то деньги, может быть, бонусы, или на последующий период у вас могут открыться опять какие-то новые возможности по, видимо, делам, работе, бизнесу и финансам. С учетом карты колеса фортуны. Какая-то стратегия, тактика может поменяться, или меняется что-то по месту вашей организации, опять же повторюсь, и для вас открываются новые возможности, как и, может быть, по работе, так еще одновременно по заработкам. Может быть, для кого-то из вас это конкретный человек, мои дорогие, который рожден под знаком зодиака стихии воздух. Близнецы, весы, водолеи. Есть какие-то контакты, которые именно взаимосвязь какая-то по части финансов. И вам тогда карта это будет говорить: держи свою независимую позицию. Но независимость, она не в конфронтации, а где-то в умении договориться. Умение выдерживать паузу, умение хранить молчание, когда это тоже необходимо. Молчание все-таки присутствует. Вы словно на своей волне. Но это только внешнее выражение. А так, работа интеллекта, мыслей, это то, что как раз у вас получается очень хорошо. Потому что какие-то выводы делать придется. Что же в личной жизни? А вот у нас рыцарь жезлов или рыцарь огня, тот, который готов к неожиданностям. И нам говорят, если ты действительно в это веришь, в какое-то дело, может быть, в продвижении бизнеса, в продвижении отношений, ты можешь чего-то добиться. Да, будь готов к тому, что еще какая-то ситуация не определилась. Но если ты готов пройти буквально, или если ты решительно уверенный человек, который не пасует перед трудностями, какой-то вопрос вы точно решите. Может быть, это, мои дорогие девы, если мы говорим все же про энергетику карты, ведь это карта информации, прихода быстрых каких-то новостей, и у вас колесо фортуны выпадает в неожиданностях. Может быть, кому-то придется быстро собраться, отправиться куда-то, или к вам какой-то человек может приехать. Могут вестись переговоры по части переезда. Меня смотрят люди из разных стран. Здесь может быть что-то и спонтанно на этой неделе, когда, я не знаю, вы о чем, но ехать надо. Вот есть такая фраза, это очень старый анекдот. Но может быть, потому что у каждого ведь какая-то своя ситуация. Но в принципе быть готовым к неожиданностям где-то и в личной жизни определенно стоит. И мы так или иначе с вами уже где-то это обсудили. И шестерка воды вам выпадает. И мы сказали, это как карта ностальгии. Человек может вернуться. Но кто знает, подобная ситуация может ведь и на работу быть. И для кого-то из вас рыцарь жезлов будет означать, что чуть больше работы, к примеру, может быть. А вы хотите как раз уйти в отпуск, к примеру, уехать, и какие-то вопросы вы будете согласовывать. Или для вас, мои дорогие девы, случайно, нежданно-негаданно открываются опять же какие-то возможности, которые и создают вот этот вот более широкий, как кругозор, как горизонт приложения ваших умений, ваших талантов. И все это в конечном итоге к новому качеству жизни. Давайте откроем карту «Совет». Отпусти. Вот какую-то ситуацию отпусти, так и говорит карта. Значит, есть, мы с этого начали, вот что интересно. Пятерка кубков.
И этой картой совершенно в другой колоде заканчивается, ну, по сути дела, здесь ведь нам тоже говорят, открою глаза, все, оставь эту ситуацию, это какая-то потеря, это вообще не имеет какого-то значения очень важного. Вам придется делать какой-то важный выбор. И определенно выбор, это всегда было два направления, мы выбираем одно. И направо, и налево мы одновременно не пойдем. Согласившись с одной партией, мы отказываемся от другой. И вот карта советует: отпусти. У каждого, я могу предположить, будет это означать что-то свое, мои дорогие девы. И давайте я достану еще одну карту. Я надеюсь, что вы перекладываете на наш расклад вашу жизненную историю. В принципе, где-то вы предполагаете, чего касается работы, личной жизни, дела, вопросы. Но я гляжу на все эти карты, и мне такое впечатление, что здесь словно в одном клубке все перемешалось. Поэтому я хочу еще карту совет, чего это касается, что нужно оставить. А вот еще, вот то, что у тебя не идет, то, что нет, означает. Тут, видимо, у каждого по-своему, опять же, или в личной жизни, или по работе. Есть то направление или конкретный человек, с которым нет, вот, нет продолжения, нет прогресса. Или, может быть, много приложенных ваших усилий прежде, и вы понимаете, на этой неделе нет. Сколько не прикладывая еще к этому усилий, но все равно что-то не состоится, или что-то не может быть продолжено, или, ну, как бы мы не хотели взять в будущее, мы это тоже с собой не сможем. И вот то, что с позиции нет. Карты одна другую дополняют где-то. Нам и говорят: отпускай. Перекладывайте на себя, мои дорогие девы, и будьте счастливы и любимы всегда.